работает сейчас несколько учеников, и я еще как бы сам не знаю конечных результатов, что из этого получится, но пока ну, процесс интересный и продуктивный. Значит, факторы, которые определяют освоение нового языка, ну, всем как бы это известно, кто с этим связан, это регулярность занятий, интенсивность занятий и повторение материала. Ну, современная школьная программа зачастую она ну, не всегда обеспечивает должную регулярность, имеется в виду частоту, интенсивность, там короткое время, например, или повторяемость тоже там, за час в неделю, что ты повторишь, да, пройти бы новое. Вот. И в принципе для курсов для взрослых, где также эти факторы есть, тоже как бы ну, сложно. То есть в чем вопрос? Основной вопрос это во времени, которое ученик может выделить из своей жизни на освоение языка. И вот этот языковой марафон, он призван упорядочить занятия языком, поддерживать регулярность при минимально достаточной интенсивности. Ну, то есть как это выглядит? Ну, для начала с методической основы. То есть я не сам это все придумал. То есть я посмотрел несколько видео полиглота Алана Бегулова, местный полиглот. Он как бы тоже с детства не говорил по-астински, сейчас астинский осваивает уже в качестве, не знаю, 8-го или какого языка. Значит, он, в свою очередь, ссылается на определенные книги авторов Умин, Байтукалов, даже видео учителя французского языка. То есть, опять же, наш прошлый тезис, что изучение иностранных языков – это практически та же методика, что и изучение родных языков. То есть и тот язык, хоть он и называется родным, по сути, для человека в какой-то степени новый. Значит, и основные компоненты этого марафона – это контент, то есть это мультимедийный источник языка, то, откуда мы этот язык получаем. Это может быть мультфильм, это может быть кинофильм, это может быть литературное произведение. Это график, чтобы мы понимали, как с этим контентом работать, какое время на него выделять. Ну, то есть это 4 вида заданий на день, включая повторение, и обратная связь. Здесь мы как бы уже работает преподаватель, он комментирует, фиксирует ошибки при переводе либо произношении. Значит, сейчас я работаю в качестве контента, я взял такой мультфильм, называется «Тайно Коко». Вот в астинском переводе это «Мадо и Шушек». Ну, хороший дубляж. Я начал тем летом, когда закончу, не знаю, надеюсь, наверное, к концу года следующего. Ну и число активных участников на данный момент 4. То есть каждый день люди что-то делают с этим мультфильмом, с каким-то его отрывком. Ну, еще такой как бы слайд я ввел дополнительный. Это, собственно, благодаря чему вся эта система получилась и работает. То есть я это назвал экосистемой языкового активизма. Ну, название очень условное. То есть сначала кто-то сделал клавиатуру для астинского языка когда-то. Вот группа активистов один. Потом, значит, другая группа активистов сделала онлайн-словарь. Третья группа активистов перевела мультфильм. Из этого складывается инфраструктурная база. Из этой базы я уже могу сделать учебный материал, то есть провести учебный марафон, куда могу пригласить участников. То есть не будь клавиатуры, мне бы нечем было печатать, не будь онлайн-словаря, ну, было бы труднее переводить. Ну, если бы никто не перевел мультфильм, я бы по нему и не занимался. Мне приходилось что-то другое выдумывать. То есть это все активисты делают, и это как бы дает, ну, как-то умножается, что ли, вот эти все усилия. Значит, мы работаем в Телеграме, мессенджер Телеграм. Он ну, наиболее гибок и удобен. Из чего состоит, собственно, задание? Это аудирование нового отрывка с текстом и без текста, то есть первый день. Ну, они повторяют каждый 7-й предыдущий, который уже прошли. Ну, вот здесь как бы на скриншоте с телефона, ну, это видно. То есть я ссылаюсь на там, через каждый 7. Переписывание и перевод предыдущего вчерашнего отрывка, аудирование, проговаривание переведенного отрывка позавчера. То есть с одним и тем же отрывком человек работает 4 дня, но каждый день он работает с 4 разными частями. И
ну, как бы четвертое задание – это изложение мысли, то есть конструирование, ну, как бы суперактивная деятельность, назовем ее так. То есть мы с материалом уже проработали и высказываем некое суждение. Ну, как бы ничего нового. Для тех, кто изучает языки, работает, это как бы стандартная система. Из чего состоит входящий материал, input, то, что получает ученик. Он получает видеофрагмент, ну, несколько секунд, там вот полминуты, например. Аудиодорожку к этому фрагменту дополнительно. Текст, ну, я его в JPEG делаю, ну, как бы растрирую просто, ну, скриншот делаю и все. С ударениями, со связками слов, все как положено. И текст в Google документе даю ссылку с комментариями для перевода и гиперссылками, ну, на словарные статьи в интернете. Я потом, если время останется, вам покажу это как бы в действии. То есть человек может работать с материалом в разном формате. И аудиоформат, и видео, и даже с моими комментариями в Google документе. Что он мне выдает, ученик? Он мне передает, значит, фотографирует переписанный от руки текст. Ну, то есть запоминание через моторику работает. Он мне передает перевод. Как он, исходя из моих комментариев, подсказок, работая со словарем, понял вообще из контекста, из видео, что персонажи говорят. Потом они надиктовывают аудиозапись этого отрывка. То есть они ее наслушивают, и ее как бы из того, как они мне ее надиктовали на телефон, ну, я комментирую, там-то ошибка, это вот произносится несколько иначе, ну и так далее, даю обратную связь. Ну и высказывания по теме отрывка, то есть суждения, они тоже в виде аудиозаписи надиктовывают. Ну, как, где у них ошибки, я опять же комментирую. И это каждый день. Так, ну, в принципе, как бы я, ну, где-то хвалю, где-то говорю, что что-то вы, ребята, совсем сдулись, а где-то наоборот, что все молодцы. Ну, значит, преимущества и недостатки системы, собственно, ну, система не работает, если у ученика много мотивации выучить язык, а времени как бы заниматься языком нет. Тогда это не работает. Как бы сильно не хотелось. Нету времени, нету занятий. Значит, преимущество, еще раз, это кроссплатформенность, то есть это доступ на персональном компьютере и на мобильных устройствах. Одна ученица у меня на планшете работает, другая на компьютере, третья в телефоне. Каждый, в общем, как им удобно, с тем гаджетом и в любое время как бы ему доступно. Гибкий ежедневный график участия в марафоне, то есть сутки на выполнение дается. Я обычно даю до 12 заданий, до 12 следующего дня они мне выполняют. Кто-то хочет вечером делает, кто-то хочет утром делает. Я все равно как бы проверю. Кто-то не может делать каждый день, она накапливает как бы там пакет выполненных заданий, мне их как бы пакетом присылает. Это, конечно, не очень хорошо, но вот такой человек занятой. Ну и постоянное пребывание в этой многодневной языковой активности, оно дает медленные, но верные результаты. То есть изо дня в день, не раз в неделю, не два раза в неделю, а каждый день человек связан как-то с языком, он с ним взаимодействует. И это медленно-медленно накапливается. Ну и тренировка различных видов языковой деятельности. То есть он делает это. То есть, ну и получение обратной оперативной связи от преподавателя. То есть я или сразу отвечаю, или там через какое-то время, когда мне удобно, отвечаю, или на следующий день. Вот у меня есть один ученик, он сейчас живет на Алтае. Вот, разница в часовых поясах. Вот он присылает поздно вечером, я ему уже отвечаю утром. Когда он просматривает, я не знаю. Ну, собственно, есть недостатки. Ну, первое – это необходимость какого-то, ну, элементарного уровня владения языком уже на старте марафона. То есть человек с нуля, он, как бы, можно его, конечно, озадачить чем-то, но он как бы не сможет в нем работать полноценно. И я сейчас тех новых людей, которые ко мне приходят, я их, ну, как бы, ну, так подготовительный курс прохожу, некоторых в качестве пассивных слушателей туда уже кидаю. И, значит, второй момент, если у человека есть фобия, психолингвистическая фобия, такие ученики у меня были, они тоже, они не смогут работать в этом марафоне, если они боятся собственного голоса, записанного на аудио. Такие есть, и ну, я не психолог, и
могу только рекомендовать к психиатрам обращаться. И не каждый контент может быть интересен всем участникам. Кому-то этот мультик вообще не заходит. Может быть такое. А контент должен быть интересен. Ну и марафон не направлен на владение устной речью, хотя этому значительно способствует. Вот как бы чатиться они уже все научились по-астински переписываться. Ну и как бы перспективы, вот, как бы это для взрослых пока. Со школьниками теоретически работать можно. Ну и как это масштабировать, то есть можно, но надо готовить таких же как бы ведущих марафонов определенным образом, ну и потенциальных участников тоже. То есть какая-то минимальная цифровая грамотность у человека должна быть, чтобы здесь работать. Ну вот, в принципе, все. Если какие-то вопросы или что-то показать в действии, я как бы за компьютером, мне все открыто могу показать. Спасибо за очень интересный доклад и интересную методику. Какие есть вопросы или комментарии? Да, Артем, пожалуйста. Ну, поскольку я сам преподаю языки, то мне всегда интереснее всего результаты. Да? Вот чем на данный момент можешь похвастаться в плане своих учеников? Ну, значит, хорошо бы они сами, конечно, похвастались. Произношение очень сильно улучшилось у некоторых. Вот с того, как мы начали, даже те, которые их застали как бы в начале пути, а потом вот был перерыв, потом они как бы опять их послушали, то есть, сильно улучшилось прямо. Для людей, которые, скажем, осваивают родные языки, произношение важнее, чем это может показаться для вступления в контакт. Потому что не смотрят на богатый там словарный запас. То есть неважно, какая у тебя там насыщенная лексика, да, но вот в зависимости от того, какое у тебя произношение, как бы реакция носителя на взаимодействие с тобой, она будет от этого варьироваться. Надеюсь, вы меня все понимаете, о чем я. И, как бы пассивный словарный запас у них улучшился. Как бы работа идет, но мы пока на полпути. То есть план где-то порядка 300 дней. Вот они где-то сейчас на 120-м приближаются. Могу как бы дать послушать. Если вопросов не будет, а еще есть время, я вот как это выглядит. Вот у меня Telegram. Вот я им скинул задание. Вот, например. Follow. Я дикт nieuw naar Гюн кузертай. А на умай никуда ищканен. Слышно, да? У видео тормозит, как бы. Звук есть? Или не было? Да, звук был. Угу. Вот я в Google документ перешел по ссылке. Вот, здесь гиперссылки на словарь. То есть человек не надо искать, забивать. Он нажал, ему слово открылось. В словаре может прослушать, как это. То есть это создал не я, это просто применил. Вот я комментирую, вот, допустим, что одинарное отрицание. Здесь они могут ошибиться. Я им напоминаю, чтобы они здесь подумали в этом моменте при переводе. Или, например, как они мне отвечают. Вот, например, Ирина. De sunt mite cu doarjan, de să-și să-i carju, racanen шендекай, de ахашту уалангай. Вот, она мне как бы сдает задание, вот она мне пишет, значит, перевод. Follow. Так как бы работаем, и процесс идет. Чем закончится, не знаю. Спасибо. У меня такой вопрос, наверное. Насколько я понимаю, у тебя много разных методик. Вот, я помню твою интересную методику про буквы, например, такую ментальную. Да, уже чуть-чуть убрал в сторону. Чуть-чуть убрал, да? То есть мне интересно, ты с кем-то, как бы, это у тебя разные пробы в разные направления? Для некоторых людей, для людей одно подходит, другое нет. Вот у меня есть, например, ученица, она штангистка откуда-то из Сибири к нам переехала на тренировки.
Вот. Я ее как бы пытаюсь это ускоренно закинуть туда в марафон, а вот ну, не идет. Вот с ней надо как-то по-другому работать. Вот у нее свои сильные стороны, и там придется по-другому. Но как бы, ну, нет универсальных моментов, но я ввиду ограниченности своего времени, я их как бы готовлю именно для участия там. Да, в этом смысле мне кажется, что вот учитель это такая обычно считается, что профессия без карьерного роста. То есть если ты хороший учитель, то вот ты будешь учителем. Вот. Но мне кажется, раз ты прошел такие, как это сказать, у тебя есть пул методик в руках, наверное, в этом случае можно стать действительно очень хорошим методистом. И я надеюсь, что к твоему опыту присмотрится в Осетии, а может быть и в других регионах. Ну да, вот смотри, недавно у нас была конференция в Осетии, посвященная языку, и я делал как бы доклад перед студентами и преподавателями. И только один преподаватель ко мне подошел вот, и попросился посмотреть в чат в эту методику из там целого большого зала. То есть, ну, многим это не интересно. Подумаешь, что-то там происходит. Вот мне дали методику, у меня есть учебник, я его покритикую, там в школе задание проведу. То есть, ну, не всегда это... Еще человека должно что-то заинтересовать. То есть, есть люди, у которых есть такой интерес, а есть которым это не надо. Да, спасибо. Если можно, Артем, я тогда дам возможность Анастасии Рунтовой задать вопрос или высказаться. Добрый день. Очень интересная конференция. Большое спасибо. И я только начинаю свою преподавательскую деятельность в родном языке. Мне еще тоже много чему есть чему учиться, но я очень рада, что здесь появились доклады как раз по методике преподавания. И вот, мне кажется, у Тимура очень интересная методика. И у меня есть вопрос. Возможно ли этой методикой пользоваться, ну, как единственной для изучения языка? Ну, то есть не используя какие-то другие методики? Или все-таки лучше, когда, ну, применяется еще что-то? И хотела еще спросить, сколько времени требуется преподавателю, чтобы сделать вот такой марафон? Ну, то есть эти ежедневные задания. То есть это намного ли это занимает времени и труда преподавателя? Спасибо большое. Значит, насчет труда, ну, занимает определенное время, опять же, от ваших навыков, от того, как... Вот первый марафон у нас был вообще по литературному произведению, по роману в стихах. Значит, там, да, было как бы немножко сложнее сделать. Я владею программами обработки видео. Я могу посидеть, сделать какие-то заготовки, могу... Ну, не сказать, что много занимает. Я с утра сел, час, может, полчаса поработал, насколько меня хватило. Если мне надо куда-то уезжать, я заранее делаю заготовки, потом их отсылаю. Делаю перерывы. Значит, касаемо методик. Конечно, ну, даже здесь я раз в неделю с ними встречаюсь. Половина занятий мы говорим, и мы ну, даем что-то по грамматике. Вот я вижу, как они выполняют задания, что у них где-то пробел. Если у них пробел фонетики, мы отдельно встречаемся в онлайн, и мы тренируем фонетику. Если у них проблемы в грамматике, я на этот момент обращаю, мы собираемся и прорабатываем именно этот нюанс. Но опять же, к марафону надо какой-то подготовительный курс. Я ответил на вопрос? Да, спасибо большое. Спасибо еще раз, Таймураз, большое, и удачи тебе в твоем деле.